Reacția nu să fie de natura asta. Este ca și ce nu un proiect în campionat, e ca să vedem asta în cup, e de... ca și reacția, dar nu ar trebui o comandă care să preiau asta în șeful. Dar dincolo de, de faptul că și-au dorit mult să facă rezultatul noi,

folosim contraatacul și să ne zicem ce de loc. și de e e Cred că nu se pune la îndoială victoria noastră, pentru că a fost obținută printr-o... un mai bun joc, mai, mai colectiv, fără pasă lungi, fără de, joc la bătaie, un joc de construcție și de atacuri poziționale foarte bine în bucătere. Vreau mă rezultat. из-за того, что происходило на футбольном поле, не бегали никакими длинными передачами, пытались играть, выходить с обороны через пас и комбинировать, как мы точно это Три пункта, на лезу по Викториаку Арсенал. Очень важный три очка, в особенности того, что Арсенал... Форте было интервью. Через, через три дня всего лишь играли, многие еще не доставались. Вопрос. Скажите, пожалуйста, после победы над Арсеналом у вас не возникало мысли выпустить на поле дубль, а не основу, чтобы дать, отдохнуть основе? Я думаю, так много поменял, как игроков. Я не Я не играл. Я не играл. Я так не Я

nu mai avea. Italian și de urmă. Să vrem să vrem și italiană. Important e pentru noi că chiar în aceste condiții destul de de grele, cu o parte mulți jucători cu probleme, reușim să facem rezultate și să jucăm de maniera care să putem obține acest rezultat. Mă iubesc în noi, nu știu nici și de acolo, dar nu era pe acasă. Întrebim alții rezultate, prieteni pe acasă, nu stau așa de acasă și trebuie frumos mă simt cu mai mare la... inexplicabil de asta. Mm. E foarte mult în creștere. a acolo. Și motivul pentru schimbat. Dacă, Dacă rămâneam teren, cred că pierdeam și meci.

Nivelos, la nivelul ăsta nu poți să-ți permiți să jocul cu cinci pase. toate la adversarul. Ne dă cu ură minimoștia poți azurile, pierde 5 perioade și de azi se pierde de orice rând. Te prinde o echipă mare și te pămânești că se poate pierde un titlu, o calificare. Dar o sărătatea mare, este sportul de primădinte, pe care, cu băgăderea altă, mă aștept să nu titlul, că

настойчивее, нужно больше свободы и качественнее действовать в завершающих местах. Эдуардо Рабио Гуар Майбут а реализация первого момента. Эдуардо намного эдуарда меньше двигается, по большому счету, но имеет намного больше возможностей. Хотя любой форт импортант, для такой команды. Сказать, уже просто уже не держу нервы, есть моменты, не могу забыть пришел в раздевалку, говорю, у нас все крещеные, потому что они могут понять, что происходит. Ну, я не говорю, там выиграть хотели, там желание было, могли бы выиграть, могли проиграть три один, там четыре. Ну что-то мяч не лезет, если он не знаю, что творится. Я меня не знаю, это, это, это судит это все, я такое впечатление, что, мы же не рассчитаны рядом У меня было еще когда команда, где работал, работал. Открытие стадиона было в Харькове, а команда сильная, надо то, что видишь, то есть свести. Там до штрафного момент, был, ну, ничего нет. ну хочу сказать ребятам спасибо, как бы там ни было. Мы старались. Надо еще, чтобы люди на замену уходили, помогали. Потому что это такое много травмированных, очень много травмированных жителей. Но самое главное, что есть желание, глаза горят. Доживем до зимы, будем что-то делать, пытаться, потому что... В команде может быть не 10 человек, а человек 16, чтобы выходили бойцы, понимаете, когда смотришь, некоторые обижены, некоторые... Жалко тех ребят, да, честно скажу, я уже не удерживаю и говорю, и открыто никогда не молчу, что 10-11 человек на поле уродуются, а остальные будут что пальцы заломают, в другую сторону. Ну так, жизнь покажет, слабость все равно будет когда-нибудь. чего это объяснить? Не знаю, даже не знаю, как как объяснить не могу. Понимаете, как, на такие команды, как Шахтер, там, не настраивать не надо. Люди выходят. Желание сумасшедшее, Даже не могу понять, честно сказать. Просто в этом матче столько раз ударили по волотам Шахтера, сколько, наверное, не, да, по, да, не да, попали да, да. за всекующей матч. Ну, как не то, что там мы не лезкий мяч в ворота, видите, такие моменты. И мы, пускай мы забили, проиграли бы там 3 1 4 1 ну просто почувствовали какой-то... Такое впечатление уже забыл, когда на пресс-конференцию приходил, уже радовался. Уже идешь сюда, не знаешь, блин, сколько когда-нибудь прийти, чтобы выиграли игру хоть раз. Мне за, за скажу честно, сколько здесь работы еще ни разу не было, чтобы мы хотя бы выиграли 2-0. Ну было там в Карпатах, мы на вызвали, там за Карпатах, 3-1, 2 мяча. Не знаю, что тут происходит. Может, ребята не верят в свои силы, знаете. Там, забьем когда там один голос сразу там, в оборону или пропускаем, что надо, наоборот. должны чувствовать свои силы. Забили, дальше продолжаем. Что я, не Но должна быть по-любому, как бы то ни было, свежая кровь, новые футболисты, новое желание, новое все. И как у лица естественно сбор, как лесу. А же в лесу, самое лиса должен быть команда. Пришел сильнейший, ушел слабейший. Так должно быть идти идти. Тогда будет строиться коллектив, чтобы люди переживали за свои места, за свое рабочее место и, я так понимаю, бюджет клуба сейчас позволяет брать только игроков, которые свободные агенты и арендованы, и все? Нет, скажу честно, все зависит от нас, и условия очень хорошие. Для, я считаю, для Кривбаса очень хорошие условия. Просто не хочется брать этих футболистов, которые не тянут. Понимаете, лучше взять одного, который будет играть в составе, а брать футболистов, чтобы он составлял конкуренцию запасной. Это смысла нет. Я думаю, буду разговаривать с руководством, чтобы хотя бы человека три таких были, чтобы могли помочь. Во-первых, скажу честно, у нас за начало сезона не было крайних полузащитников. Надо было строить игру без крайних полузащитников. Но не было у нас просто фрайта. Ушел Коля Морозик, ушел Бартулович, который и все, у не стало. Потом позже Каверина дали, но в такой понимание еще не готов. Да не Данилу, чего я Даниловский. с чего Вот вы его заменили еще первом тайм. Он сломался. У него галик, он укол делали сразу. А, У него галик, а больше сломался. Mm Ильич, вы, вы согласны с мнением стадиона о судействе? Да, я не хочу даже, даже не хочу говорить, понимаете, но я считаю, такие футболисты, как Шартери, не должны сами приезжать и объехать, Не хочу уже на эту тему, я же говорю, когда Дердо судит, я уже, уже сразу не, интерес попадать, Это уже не первая равность. thank